В ефірі телерадіо компанія СТЕП хто винен у тому, що жовті води перетворились на місто суцільної темряви. Городяни залишились без зовнішнього освітлення і вже тривалий час пересуваються ввечері міста в пітьмах. Далі міський голова Василь Тарасенко про освітлення в місті. Васильванічу під час останньої оперативної наради ви знов піднімали питання освітлення в місті. Ми бачимо, як мешканці. Що не працюють у нас ліхтарі, і пов'язано це з заборгованістю перед Дніпробленерго. Сума вже сягала більше 40 тисяч гривень. Як на сьогодні вирішується чи дочекаються жовтовоці таке освітлення в місті? Це дійсно у нас на сьогоднішній день. велика проблема значить освіщення вулиць города Жолтої Води. Да, на сегодняшний день у нас долг составляет 40 тысяч гривен, и за подключение нам необходимо заплатить порядка там, 8 тысяч гривен. Если бы мы не платили эти деньги за подключение каждый раз, когда нас отключали, то нам бы хватило денег рассчитываться за значит, за электроэнергию. так как каждый раз отключили за небольшой должок, там вот был долг, там сначала 8 тысяч отключали, а потом платишь еще 8 тысяч за подключение, скажем так. То, то что я говорил, насколько у меня есть информация, производство оплатила где-то порядка там, до 60 тысяч гривен за вот эти всевозможные подключения в течение года. То есть, грубо говоря, нам бы этих денег спокойно хватило бы до конца года, платить за освещение, и никаких бы вопросов не возникало администрации тоже сами поднимали этот вопрос. Есть много вопросов с нашим облэнерго по этим всем подключениям, в частности, значит, стоит вопрос отключения значит, от электроэнергии там, за неуплату. Значит, у нас постоянно, как я уже сказать, неоднократно говорил, стоит вопрос отключения водоканала от электроэнергии. Постоянно приходится работникам водоканала значит, выстраивать живую изгородь перед значит, ТП и не допускать туда значит, представителей облэнерго обеспечить предприятия. Эти все вопросы есть, существуют, мы их поднимаем на всех уровнях. К нам проезжают представители Облэнерго, и мы будем с ними решать эти все вопросы. У нас там тоже есть много к ним своих вопросов, в частности, по арендной плате земли, на которых находится у нас значит, допустим подстанция Северная, подстанция Электрон, значит, на которых, на нашей земле находятся их линии электропередач, Значит, а под высоковольтными линиями так сказать то же самое берется в аренду земля, платится, та же самое все ТП стоят частично они оплачивают частично будем дальше разговаривать с ними, допустим у нас не закрыт вопрос. По оплате использования сетей ПЖРО в домах. От, допустим, у нас жители города платят допустим, за Обленерго, так, а Обленерго никаким образом не оплачивает ПЖРО за то, что он использует их сети. вот мы добьемся этого вопроса, то есть будут, Облэнерго будет платить эти деньги, и мы эти же деньги будем назад возвращать у Обленерго, но уже, допустим, за наружное освещение наших улиц. Это тогда будет справедливо, тогда будет нормально. И то, что я уже, сказать, проговаривал о том, что, сказать, у нас в среднем считается, допустим, возьмем, значит, подъезд пятиэтажного дома, да, вот в среднем считается, значит, что у нас всю ночь горит 5 лампочек по 60 ватт. То есть у нас нет приборов учета на, значит, на скажем так освещение лестничных маршев подъездов, значит, это все делается расчетно, расчетно платится. А у нас, как обычно, практика показывает, а у нас, оказывается, не 5 лампочек по 60 ватт горит на каждом этаже, а 2 лампочки горит. То есть, получается, мы тут уже чисто условно уже переплачиваем облэнерго. Вот мы добиваемся то, чтобы ставить приборы учета на, значит, на вот эти вот, скажем так, освещение общественных мест в домах. Так що багато є питань, які нужно рішати, ми неодноразово чуємо. Ось на доповідях керівників міста з тим, що ні порушує домовленості з підприємствами. Скажіть, так як. Дніпрообленерго, ну по суті знаходиться в у приватних руках, скажімо так, і не підпорядковується адміністрації тієї ж обласній, чи є можливість досягти ось такої домовленості, щоб з обох боків там як міста, так і їх не порушувалися ці угоди. І ми були впевнені в тому, що за кожним разом там не будуть відключати освітлення, чи то і частину там, скажімо, приборів водоканалу там чи такого інші так, обладміністрації Этим вопросом теж ми займались. Скажем так, на сьогоднішній день єс нас договорена собладміністрація з катяпомочі. но, скажем так, одну шо що, що касается водоканалу, да значить. Были договоренности, собирались совещания, то есть каждую неделю, значит, или мой первый зам, значит, выезжал туда, Иванов выезжал, то есть вот нам сейчас меняет там долг 5, 5 миллионов гривен. Значит, согласно 20-й постановы эти деньги взамы зачетные но ну, Облэнерго Энерго выставило требование, значит, ну нам нужны живые деньги, то есть по договоренности с Обл. Водоканал создал значит, свой расчетный счет, мы выполняем их условия о том, что они должны часть денег, которые оплачивают граждане водоканалу, значит, автоматически отправлять на ОБЛНР. То есть договоренность была значит, 25%. На сегодняшний день эта договоренность действует. Даже если одна гривна падает на расчетный счет водоканала, 25 копеек машинально уходит на ОБЛНР. Вроде как мы со своей стороны выполнили все требования Облэнерго, но опять же, скажем так, не прошло и полдня, как приходят попереджения по отключению, по отключению, по отключению. Вот у меня, кстати, на, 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 столе вот два раза в неделю приходят по на, на того, того, того. То есть то всех, тут есть и физические особы, значит, тут есть и предприятия, кроме водоканала, много других. Тут є сьогодні радіозавод, ну так сказать, много всього. есть, то приходить по час часть перепрятій подключали. Ну в частності мене интересует то, чтобы у нас работал водоканал. меня интересует то, щоб в городі було все таке наружне священня. Тобто на сьогодні, як я розумію, немає більш вищої станції саме для Дніпрообленерго, щоб вплинути на їх рішення і на їх дії. Якщо вони наприклад, не доцільні або не, не співпадають домовленості. Ну, тоді потрібно то договорюватися, розговорювати, відговорювати, рішати питання. Зі своєї сторони, коли ми готові само, к діалогу, і будемо садитися за стіл, розговорювати з ними, рішати ці всі питання. Що ще стосується освящення? Значить, я зі своїм першим заводом, Белюшка где-то порядка полтора місяці тому були в Києві, так, і значить. Решили вопрос э, с лизинговой компанией э, Укрэнерголизинг, По-моему, так если мне память не изменяет, э, о том, что э, в желтых водах... Мы заменим все приборы наружное освещение, то есть на столбах на энергосберегающие, а точнее на, на светодиодное значит, освещение. У нас 1584 светоточки, договоренность есть по лизиновой программе на 1500, на 1500 светоточек. Компания значит, выполнит работы, то есть она демонтирует на сегодняшний день у нас Скажем так, со столба демонтируется светильник, со столба демонтируется металлический кронштейн и демонтируются вот эти все алюминиевые провода, которым, которым, которыми у нас соединены значит, столбы наружного освещения. В свою очередь они устанавливают свой кронштейн, они устанавливают светодиодный светильник, и они между столбами натягивают уже, скажем так, не алюминиевые провода, а натягивают сибовский кабель в оплетке то есть это будет нормально, хорошо, эстетически выглядеть то демонтирование оборудования, которое, скажем так, будет демонтировано, эти лампы, эти же энергосберегающие лампы, это все, скажем так, будет лежать на складах по Жирову. У нас не все, значит, районы города освещены. Значит, мы знаем, что у нас, вот, допустим, вот, в частном секторе э, за профилакторием, вот нам на свое время несколько лет назад меняли э, столбы и там не делали наружное освещение. Э, значит, э, в части города, э, значит, в, скажем так, в части города в районе автобокзала в частном секторе тоже там нет, э, значит, э, наружного освещения. Э, в наших э, ближайших скажем так, пригородах это веселая Ивановка и Водобуд, тоже не везде на улицах освещение. То есть со временем мы вот то демонтированное то есть то, то оборудование, которое мы демонтировали, и те провода алюминиевые, там сказать, мы все применим и будем восстанавливать там освещение. А основное освещение, то которое у нас сейчас существует, будут будут стоять, значит, светодиодные фонари. Значит, лизинг, это, скажем так, на 5 лет. Программа рассчитана на 5 лет. То есть первый взнос мы оплатим, допустим, 500 тысяч гривен. Они приезжают, нам останавливают. То есть мы предполагаем, что договор мы подпишем с января 2015 года. И по договоренности, я думаю, к маю месяцу они полностью, 100% выполнят эти работы в городе. То есть, скажем так, к маю месяцу мы должны получить полторы тысячи светильников светодиодного исполнения. Но, значит, пока мы будем выплачивать деньги по лизингу, эти светильники будут находиться на, скажем так, на балансе УКР Светолизинг, этого предприятия. По мере того, как значит, мы выплатим лизинг, они нам через 5 лет они нам передадутся значит, городу, и город ну, вот, дальше там передаст, допустим, Божай, вот Так? Что что хорошо. То есть, если в течение вот этого времени, пяти лет, не дай бог, там сгорит какой-то светильник, то они бесплатно за свой счет будут менять эти светильники. Значит, мы с вами знаем, какая у нас сейчас инфляция. Да? Вот если бы, допустим, мы эту программу поставили год назад, и когда доллар был 8 гривен, а сейчас доллар 16 гривен, тогда, сказать, вообще мы просто выиграли. Но инфляция по-любому идет, и, скажем так, я думаю, от того, что она растянется на 5 лет, все-таки мы в этом отношении выиграем. Что мы еще выиграем? мы выиграем в оплате за электроэнергию. Ну, допустим, так, что мы на сегодняшний день в месяц мы оплачиваем ну, в осенне-зимний период времени порядка 30 тысяч гривен за наружное освещение. Ну, у нас сейчас работает, допустим, лампы дырелки 500 Вт. Значит, светодиодный светильник будет значит, использовать всего лишь на 50 Вт. То есть это в 10 раз меньше. Ну, предположим, что мы платим 30 тысяч гривен в месяц, а так будем платить всего нам всего 3 тысячи гривен в месяц. То есть мы для бюджета города сэкономим 27 тысяч гривен. А за рахунок каких будет проводиться а, работы? работы будут то есть, за счет лизиновой программы и за счет бюджета города. И вот мы этот вопрос выносим на ближайшую сессию, которая будет 3 декабря. Я бы просил значит, весь депутатский корпус поддержать нас в этом вопросе. Значит, можно сказать, проходит это все сказать, по решению сессии. Если депутаты нас поддержат, то я думаю, что к мае месяце мы будем уже совершенно с новыми светильниками в городе значит, и будем экономить электроэнергию, будем экономить наши бюджетные деньги. Мы переживаем с вами очень сложные времена и значит я бы хотел наверное значит видеть надо сказать вза взаимопонимание значит хотел чтобы мы совместными усилиями и администрация города Желтой Воды и жители города Желтой Воды все-таки сделали наш город комфортным для проживания, лучше, светлее, чище, чтобы всем э, жителям в нем было удобно жить и чтобы наш город был на высоком уровне не только в области, но и в Украине. Во вторник приехали в Киев, а назначено нам было на два часа в Министерство здравоохранения, а мы приехали перед обедом, у нас было почти три часа времени свободного. И мы, все делегации, не могли не пойти на Крещатик. Мы не могли не пойти на Майдан независимости, Мы не могли не пойти на улицу Грушевского, значит, возле стадиона «Динамо», где год назад происходили события, где погибли прекрасные ребята, значит, «Небесная сотня», царство им небесное значит и вечная слава им и конечно там сейчас порядок хотя говорю, островки напоминают о прошедших событиях Фотовыставки тех событий вот когда смотрюйся в эти все фотографии значит что там происходило там и раненые люди там и ну, ну, ну все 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 честно скажу у меня по телу пробегали мурашки и мы не могли не сходить в Михайловский собор. Это тот собор, значит, который в свое время, когда происходили события, значит, приютил значит, протестующих, когда туда свозили раненых. И возле алтаря, значит, я поставил одну свечку. Я поставил свечку за здравие желтоводцев. Я поставил свечу за процветание города Желтой воды. Так же самое я поставил свечу за здравие всех украинцев. Я поставил свечу за процветание нашей Украины. За мирное небо над нашей страной. И за то, чтобы все вот это, что творится на сегодняшний день, быстрее закончилось. Чтобы целыми и невредимыми вернулись наши желтоводские ребята, которые участвуют в АТО. Чтобы целыми и невредимыми вернулись все украинцы, которые участвуют в этих всех боевых событиях. И чтобы, наконец, в нашей стране запановал мир, І було чисте небо над головою. Я бажаю не тільки міській владі, зокрема в особі мера, а й всім нам терпіння і віри в краще. Побачимось.